Закончился чемпионат мира по Это соревнование, которое играет большую роль для отбора на чемпионат мира, который состоится в Лас-Вегасе с 3 по 10 февраля. Мы можем гордиться этими соревнованиями тем, что на этих соревнованиях был установлен рекорд соответственно, Европы среди женщин которая установила э, Сеченникова Лида, показав результат 384 очка. Также был установлен командный рекорд, для, рекорд мужчин, которые побили же свой же рекорд э, Европы команде. Это 328 очков был. Но сейчас в составе Ивашка Маркиана, Марченко, Евгения и Макринского Ярослава. Они, по сути дела, побили рекорд Европы еще на одно очко, которое сейчас становится 239 очков, 300, 240 очков. То есть они потеряли одно очко, которое было не десятка, а девятка. И то есть мы подошли уже, как говорится, к максимальному результату. И мы надеемся, что этот максимальный рекорд хотелось бы, чтобы... Это он был установлен на чемпионате Европы. Кроме этого, соревнования прошли в очень хороших, организованных именно в спортивном зале, вот, который руководитель Светлана Анатольевна, которая прекрасно подготовила этот зал. И мы гордимся всегда залом, когда приезжаем на этот, на, в Черкассы, на этот чемпионат. Всегда мы проводим этот чемпионат. В помещении именно в Черкасах. Это прекрасный зал, подготовленный. Это самое не, не то, что подготовленный, только как здесь и хорошее освещение, и прекрасное сооружение, трибуны и все остальное. Но здесь прекрасно мы чувствуем себя как дома, то есть атмосфера. Рабочих и все остальное созданы для того, чтобы были результаты. И мы благодарны за это. За это руководителям этого зала, который, на котором мы проводим соревнования. Что мы можем сказать о спортсменах? Дело в том, что здесь и молодежь, вне зависимости от взрослых, они тоже показали прекрасные результаты. Полина Родионова на второй день показала также, повторила рекорд э, Сеченниковой Лиды, показала результат 584 очка. Уже у нас два, две спортсменки, которые, по сути дела, могут уже претендовать на хорошее выступление на чемпионате мира. Мы всегда приезжаем с чемпионатов мира и чемпионатов Европы, всегда с педалями. И мы надеемся, что этот, э, этот чемпионат мира также будет для нас успешным и это как будто, как, будто, как будто будет залогом для начала подготовки к Олимпийским играм Олимпийские игры конечно не за горами очень время, очень быстро бежит уже осталось каких-то полгода для подготовки вот нам очень много придется делать хотя у нас по сути дела есть пробелы женской команды потому что она омолодилась у нас вы были уже спортсмены, которые, по сути дела, участвовали в Олимпийских играх. Здесь мы уже будем вести и больше надеяться. Нам молодежь, и думаем, что наша молодежь, которая сейчас уже заняли, занимает места в основном составе на Олимпийских играх, не, под команд, я не подкачаю. Мужская команда, мы знаем, знаете, что она была, мы были в этом Призерами Олимпийских игр мужская команда. А Виктор Рубан, который стал на предыдущих Олимпийских играх, это самое Олимпийским чемпионом. Олимпийский чемпион это второй, первый чемпион Олимпийских игр в Советском Союзе. Первая Олимпийская чемпионка в Советском Союзе была в 80-м году. Итула вот которая, по сути дела, также была готовились, соответственно, уже как сборная Советского Союза. Однако у нас, по сути дела, уже есть олимпийские чемпионы. И мы будем надеяться на то, что и появится на следующих олимпийских, 30-х олимпийских Лондон, это олимпийских играх в Лондоне. И наши спортсмены завоюют, может быть, э я максималист вообще-то. Зараз, можете что, сказать, кто уже весь участь в Олимпиаде? Зараз, можете сказать, кто весь участь в Олимпиаде с спортсменов? Дело другая сторона, что я очень большой максималист был. И когда сам выступал, для меня, если я не видел где-то золотой медали, меня же другие медали не интересовали. Я хочу надеяться, чтобы мои спортсмены также были максималистами и приехали с золотыми медалями.